Осень, начались простудные заболевания. Натуральный, лицензированный, сертифицированный барсучий жир. Только у нас в наличии 100% натуральный. Барсучий жир – это просто незаменимый помощник в сезоны простуд. Помогает восстановить нормальную работу бронхов и легких. Способствует более быстрому восстановлению при простудных заболеваниях и укрепляет иммунитет. Обладает мукольтическими, бактерицидными, противовоспалительными и общеукрепляющими действиями. Можно детям с 3 лет.